знала я. В чужой семье я вырастала. Чужая добрая семья меня любила. Я слыхала, когда я стала вырастать, что мать родная умирает. Просила их не покидать меня, малютку покидая. Но кто она? Ее как звать? Потом узнать я не могла. И я росла себе, росла, меня сироткой называли. Потом красавицей слыла, меня любили и ласкали, и даже сватали. Но я... Ах, знать моя такая доля, перед людьми гордилась я своей красою, свою я волю, девичью волю берегла. Как тяжко люди отплатили, недолго косу я плела, ее накрыли, вот как было весною умер дидоч старый, а летом дидоч молодой в село приехал. Злые чары он из московщины с собой привез. Красавец для меня. И я веселье разлюбила, и Маковеевого дня я не забуду до могилы. Как ясно солнышко светило, как закатилась и ночь. Мое дитя, моя ты дочь, не обвиняй меня несчастной. Я стыд и горе понесла, и Макавея в день ужасный, и день рождения прокляла. Мы были в поле, жить ожали, окончив жатву, шли домой. Подруги пели и плясали, и я с распущенной косой